Вместо 1000 лекарств от кашля используйте редьку. Это один из лучших способов народной медицины борьбы с кашлем. Итак, берем редьку, промываем ее хорошо, срезаем верхушку, оставляя это как крышку. Внутри делаем отверстие. Аккуратно вырезаем все внутренности редьки, но главное, чтобы дно было целым. Ставим редьку на стакан. Добавляем в нее пару ложек меда и оставляем на несколько часов, а лучше на ночь. Утром у вас получится готовый сироп от кашля. Принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день. А в моем телеграм-канале вы найдете для себя много полезного и интересного для здоровья. Жду вас там.